Это Москва. Очень большой город. Там живет очень много людей. Это бедная собачка. Ей холодно, голодно и одиноко. Но однажды добрый человек забрал ее к себе. Покормил, обогрел и дал ей имя. Белка. У белки появились друзья. Вместе радость, вместе печаль. Вместе сотни раз изучим маршрут. Манит сильная звездная даль. Люди белку-стрелку стерегут. Но однажды белка и стрелка попали в такую большую будку. Все загрохотало, затряслось. Собаки очень испугались. Но потом они оказались в такой красоте. В полете вдруг мотор отказал. Надо прыгать, да прыгать куда? За бортом ведь только звездная высь. И решили наши друзья, будь что будет, мы останемся здесь.